Всем привет, кто смотрит это видео на моем канале, любителям экшн камер, кто уже имеет GoPro или собирается приобрести, как я в прошлом году собирался приобрести, тогда еще десятка была, потом осенью вышла 11-я модель, ну и летом, в принципе, собрался купить, смотрю, в принципе, в сентябре должна выйти 12-я модель, производитель обещал много всяких плюшек, вот в такую коробочку засунуть широкий дисплей до самых границ корпуса и так далее. Но когда камера вышла, многие пользователи GoPro сникли. Экран остался тот же, правда добавили поддержку Bluetooth, можно подключаться и надиктовывать не только на камеру, но и на выносной микрофон, на наушники и так далее. Гиперстабилизация 6-я версия и 2-я версия широкого дисплея, с широкого объектива до 177 градусов. Так что кое-что все-таки есть. Давайте посмотрим, что же все-таки производитель добавил туда, и вскроем эту коробочку. Итак, вот упаковка. Здесь у нас небольшая информационная бумажка. Здесь пиктограммы, как ее подсоединить куда-нибудь, там в данном случае на шлем. В комплекте 2 наклеечки идут, 3 даже, да, маленькая. Так, что у нас тут? Тут нам производитель предлагает, что ваша камера должна быть обновлена до того, как вы будете ее использовать. Обновить можно либо в ручном режиме, скачав файл обновления и записав ее на флешку и вставив в камеру, либо с помощью приложения Quick, отсканировав QR-код, либо скачать там на различных сайтах и далее по плану, как говорится. Ну, будем смотреть, попробуем все это сделать. Я еще ни разу это не делал. Так, вопросы по камере предлагают посмотреть. Так, русский в комплекте на многие языки, международный, само собой, английский, ну, русский для вас тоже есть, кто не понимает английский язык. Шрифт довольно мелкий, у кого со зрением плохо, одеваем очки. Так, я, честно говоря, думал, что в комплекте будет какой-нибудь чехол. Ну, как бы сразу не прочитал, что в комплекте идет, блин. Ну, как бы там прочитал, там кабель, батарейка и так далее. Ну, думал, что чехол будет. Чехла нету. Есть вот такая коробочка, похожая на упаковку, в которой обычно продают в магазинах куриные яйца. Вот. Так что придется отдельно дозаказать кейс. Так, как он тут? Ё-моё. Ну, начинается. Косяки перед камерой. Или с этой стороны. Да, с этой стороны. Так. Вот. USB кабель. Вот такой коротенький. Обычный коннект USB. И другая часть USB-C. Болт крепления. Изогнутая пластина с креплением на клейкой основе. 3М-овская. Так, батарейка.
Enduro. Фокус есть? Есть. Производитель обещает, что камера с этой батарейкой будет работать в 2 раза дольше, чем другие камеры. И она довольно неплохо себя ведет при минусовых температурах. Но это радует. Так, еще одно крепление. Обычно это крепление идет на различные держатели, потому что тут защелочки есть. Ну и сама камера. Вот так она упакована. Вокруг бумага. Объектив, линза, вернее, ну да, и объектив, дисплей фронтальный и задний обклеена бумагой. Ну и также опять предостережение: your camera must be updated before you can use it. Ваша камера должна быть обновлена до того, как вы начнете ее использовать. Так, бумажки в стороны. Они уже мне не пригодятся, потому что начну пользоваться камерой первый раз. Так. Корпус, как и обещал производитель, черный с небольшими вкрапинками синими, ну, под лейбл. По ощущениям такой как бы обрезиненный, немножко такой, ну, приятный на ощупь, как бархат. Кнопка включения с левой стороны, ну и сверху кнопка управления, я так понимаю. Так, здесь отверстие какое-то, я так понимаю, микрофон, наверное. Микрофон еще также и здесь. А может и динамик сам, я не знаю точно. Так, тут у нас утоплено специальное такое приспособление для крепления камеры ко всему, что хотите. Вот снизу тоже есть отверстие. Не знаю, на камере покажет. Сейчас фокус наведем. Не наведем. Наведем. Вот. Я так понимаю, динамики. Вот такие крапинки. Так, давайте вставим батарейку и потом отклеим все это дело, все наклеечки. Так, тут у нас сбоку, с правой стороны, есть такой выступ. Вниз его. И тогда отходит крышечка. Так, и тут у нас еще есть, сейчас покажу, фокус. Где фокус? Разъем для зарядки. Крышечка, в принципе, может быть поменена. Ну, в принципе, надо ее докупить. Либо вот я вот покупал аксессуары, и там есть другая крышечка, где можно ее вот эту переставить стандартную. Здесь будет отверстие под зарядку. Так, вставляем батарейку. Батарейка контактами кверху, я так понимаю. Да. Утапливаем, захлопываем. Все, отклеиваем это дело.
Здесь у нас опять же лейбл GoPro. Вот он. Честно говоря, когда еще камера не вышла, где-то летом, может быть даже и раньше, я читал как бы украденные релизы, что какая камера выйдет 12-я. То есть, в принципе, дисплей должен был быть вообще по самый край. То есть вот этого как бы обрамления не должно быть. Но как есть, так есть. Как в 11-й версии, я так понимаю. Так, линза. Как все приклеено, ё-моё. Пришлось взять ножичек немножко. Вот тоже отклеилось. Объектив, в принципе, должен меняться против часовой стрелки. Плотно сидит. Ладно, это потом. Ну вот, опять приклеилось все конкретно. Как назло, и ногти-то постриг. Неплохо приклеено. Не потеряется в дороге при транспортировке. Жесть, конечно. Зачем ж так делать-то? Пока отдерешь, поцарапаешь весь пластик. Нехорошо. Надеюсь, пластик не царапается. Или это стеклышко. Ну вот, победил почти. Тут еще кусочек. Все. Так, есть. Я уже, в принципе, подготовил программное обеспечение Qik. Поставил на свой смартфон. Сейчас попробую включить. Так, пин-код показывать не буду. Так, на камере видно, нет? Что-то на камере вообще не видно. Так. Ну вот. Сейчас видно. Момент. Я поверну этот самый. У меня на камере стоит фильтр. И он защищает от бликов. Вот. Так, Qik стоит. Так, войти надо в приложение. Так, я сейчас войду. И потом продолжим. Вот, пошло. Так. Нет, пароль не будем сохранять. У вас есть камера GoPro? Ну, конечно же. Хотите настроить GoPro прямо сейчас? Да. Приступим. Для подключения нам потребуется разрешение на доступ к устройству поблизости. Ну, конечно. Подключить камеру. Разрешить приложению находить устройства поблизости, подключаться к ним и определять их относительное положение. Разрешаем. Включите Bluetooth для поиска камеры. Включаю. Поиск камеры.
конечно, не увенчается успехом, потому что камера выключена. Включаем камеру, надеюсь, батарейки заряжены. Так, кнопка включения сбоку. Я так понимаю, надо подержать немножко. Вот, включилась. GoPro. Выберите камеру. На телефоне показывает. Так, сначала я выберу язык. Я, конечно, могу английский выбрать, English. Но предпочитаю на родном языке. Потому что английский я хоть и знаю, но хотелось бы видеть русский. Смотрите, как интересно. Шрифт меняется. Русский. Так, используя это устройство GoPro. Так, сейчас фокус вам наведу тоже. Я принимаю, типа условия лицензионного соглашения. Да, принять. Голосовое управление. Включить, чтобы управлять камерой с помощью голоса. Давайте включим. Язык голосового управления. Русский. Либо изменить. Да, я выберу русский. Подтвердить. Проверка SD-карты. Предлагает вставить карту. И проверка аккумулятора. 20% заряда аккумулятора или 10% при подключении к источнику питания. Сейчас показывает 24%. Так, карту я купил вот такую, самсунговскую, на 512 гигабайт. Она должна быть, сейчас наведу фокус вам, вот такого стандарта. V30. Потому что нужна скорость. Вот. Для работы в 4К. Максимально возможный размер карты 1 гигабайт. Терабайт. Но не Samsung. Там другая карта. В принципе, на веб-сайте GoPro.com можно найти список поддерживаемых карт. Там есть название карты, которая поддерживает 1 терабайт. Я посмотрел в интернет-магазине, у меня в стране она стоит 120 евро. Вот эта карта самсунговская на 512 гигабайт стоит 36 евро. То есть, в принципе, я могу купить 3 такие карты вместо одной на 1 терабайт. И я решил пойти по меньшему пути, по дешевому. Мне, в принципе, достаточно будет 512 гигабайт. Если что, я докуплю вторую и просто буду менять. Так, вскроем карточку и вставим в GoPro. Так, отсек карточки у нас прячется вот здесь, рядом с батарейкой. Вот. Как ее вставлять, трудно сказать. Я надеюсь, что контактами вот в эту сторону. Будем надеяться. Нет, не хочет. Переворачиваем контактами наружу. Да, утапливается. Так, надо чем-то утопить. Утоплю-ка я, наверное, вот этим делом. Все, карточка утопилась. Закрываем. Все, снова включаем камеру. Пропикала. GoPro опять. Так как ничего не сохранилось, но она, пока я вырезал карточку, она выключилась, запикала и выключилась. Так, русский по умолчанию.
Принимаем лицензионное соглашение. Голосовое управление хотим или нет? Хотим. Язык голосового управления русский. Приложение GoPro на телефоне. Так, есть. Так, выберите камеру. Предлагает, выбираем верхнюю, 12-ю. Вот она. Подключить. Поиск камеры. А тут у нас, тут тоже замигала Quick. Так, по-моему, надо нажать. Мы нашли вашу камеру. Подключить. Запрос на установку сопряжения через Bluetooth GoPro 0.3. Да, подключить. Что такое не удается подключить? Что-то пошло не так. Повторить. О, подключено. Так. Назовите вашу GoPro. Моя GoPro будет по умолчанию. Или оставить, вот предлагает вот таким делом. Так, будет мой GoPro, да. Обозвать можно. Так. Моя GoPro. Так, переходим на английский. GoPro. Возьмем, напишем 12, потому что, в принципе, можно подключать несколько камер, я так понимаю. Так, галочку ставим. Сохранить новое имя. Да. Установка обновления, говорит. Продолжить. Вот. Можете поставить на паузу и прочитать, что он предлагает, потому что я зачитывать не буду. Надеюсь, фокус нормально работает. Так, обновить ПО, программное обеспечение. Поехали. Так, подключу-ка я ее, наверное, на зарядку, потому что может все это дело сесть. 22% показывает обновление уже. Ладно, может быть, успеем. Так, что тут у нас пишет? Ваша GoPro почти готова. Обновите программное обеспечение камеры, чтобы пользоваться новейшими функциями Hero 12 Black. Не закрывайте приложение GoPro. Несколько раз выключится и снова включится камера. Но пока не выключается. Так, подождем. По большому счету надо было зарядить батарейку, но надеюсь успеем. Потому что если все это дело рухнет во время обновления, так, у меня дисплей, по-моему, гаснет, нет, то можно получить кирпич. Но это не только в GoPro или в экшн камерах, это в любом устройстве. Тот же самый мобильник, при обновлении лучше его зарядить. Так, 30% уже. Сейчас обновится, и я, в принципе, наверное, подключу кабелек для зарядки. И тогда будем
гулять по меню. Посмотрим, что она собой представляет. Я в первый раз. Вот 3-4. Фронтальная часть 12 показывает. В принципе, камера такая тепленькая. Начинается, чувствую тепло. Ну, на улице сейчас прохладно, уже осень. Так, стряхнул штатив. Сейчас осень уже и холодает. По утрам же 7 градусов. Сейчас тоже не жарко. Солнышко уже заходит. Так, надеюсь, дисплей не погаснет. Комары еще летают. Надоели. Начало лета было жаркое. Просто жара стояла неимоверная. Комаров не было. Сейчас они решили оторваться. На людях, ну и, наверное, на животных тоже. Довольно медленно обновляет. Ну, еще, может быть, зависит от интернета. Потому что у меня здесь в поселке нормального интернета нету. В смысле кабельного, ни кабельного, ни оптики, ничего. У меня мобильный интернет. Стоит дома роутер. И карточка стоит там. И на вышку даже направлена у меня антенна направленного действия. Я ее, в принципе, направил на соседний город. Он тут недалеко, буквально в 5 километрах. Там вышка более свободная, но меньше загрузки. А здесь в поселке то есть вышка стоит, ну, тут в километре буквально. И на ней, в принципе, все сидят. Весь поселок сидит, поэтому загрузка большая и скорость очень маленькая. И у меня на крыше стоит Яги антенна, направленная на город. Ну, а сейчас я, в принципе, подсоединился к мобильному интернету вот с телефона, со смартфона. OnePlus 10 Pro у меня телефон. Вот с него я раздаю интернет, и камера сейчас к нему подключена. Так, половина практически 49%. 50%. Долго загружается. Возникла проблема повторить. Я все-таки подключил камеру к зарядке на всякий случай, а то у меня что-то долго идет обновление. Самое интересное, почему-то интернет вырубился. Ну, как бы на телефоне он есть, но обновление через телефон не качает. Предлагает приконнектиться к домашней точке, а она у меня в 30 метрах и до сюда не добивает. Поэтому я беру телефон, отношу чуть-чуть в сторону на 5 метров, и тогда я ловлю домашнюю точку, ну, роутер, который у меня дома, и тогда проценты бегут. Сейчас я отойду и догоню до 100%. Ну вот, обновилось все. Кстати, когда я подключил на зарядку камеру, приложение ломанулось в интернет и предлагало, что тут у меня опять проблема возникла, предлагало перекачать файлы в облако. Ну, это понятно, очень умно сделано во время зарядки перекачивать файлы. Ну, чтобы как бы батарейка не села и файлы не потерялись по дороге. Так, подключение опять. Что-то тут не особо все хорошо идет-то. Подключилась, пикнула. Обновить. Продолжить. По-моему, сейчас опять что-то выкинет. Предлагает настройки залезть. Подключение к устройству GoPro. Да, подключить. Вот, может быть, сейчас пойдет. Принять и продолжить. Передача обновления на камеру. Ну вот, наконец-то.
Век живи, век учись. Так все усложнили. Так, проценты достаточно быстро бегут. То есть, я так понимаю, скачивается обновление на телефон в это приложение Quick, и потом это передается в камеру. По-моему, наверное, проще, скачать обновление. Но есть второй вариант обновления. Не вот так вот через приложение Quick, а есть просто скачать файл с оригинального сайта, с официального сайта, вернее, записать на карточку, вставить ее и все, и обновить. Установка обновления, загрузка обновления на камере пишет. Красный свет. О, обновление пошло. Так, фокус есть, вот. На телефоне установка обновления пишет. Видео, чувствую, получится длинным. Диванные эксперты будут недовольны. Ну, как есть. Вот, как и говорил производитель, камера перезагрузилась. Так, телефон положим. Фокуса нет. Ладно, ждем. Благо на телефоне хорошая батарейка. Телефон новый, в прошлом году купленный. Держит достаточно хорошо. Ну и заряжается быстро достаточно. Мощная зарядка 65 Вт. Красный светодиод мигает на камере. То есть все в процессе. Интересно, сколько процентов осталось для установки. То в неожиданный момент батарейка на камере сядет, и будут танцы с бубном. Надеюсь, это не произойдет. В следующий раз уже буду заряжать батарейку. Собираюсь отдельно докупить зарядное устройство под батарейки на сайте GoPro.com. Все это есть. Зарядное устройство в виде стакана. 2 батарейки сразу ставятся и заряжается. Вот что-то еще опять пропикало. Еще пропикало. Стандартное качество. Ну все, я так понимаю. Да. А на телефоне все еще пишет установка обновления. Повторное подключение GoPro на телефоне. Сейчас дождемся. И тогда пойдем в настройки. Все задано. Вот, программное обеспечение камеры успешно установлено. Теперь у вас есть доступ к самым актуальным функциям. Окей. Жмем ОК. Все. Подключение. Так, выберите сеть для работы функции. Так, подключаться не будем к облаку. Займемся камерой. Отключимся. Итак, господа, давайте посмотрим, что у нас есть. Так. Вот так будет лучше. Так, супер фотка. Режим фото, супер фото.
для автоматического выбора оптимальной обработки созданного изображения. Так. Либо режим фото. Ночное фото. Так. Другого нету. Супер фотка пусть будет. Либо ночное. Так. Как назад? Ага. Так, это у нас, я так понимаю, зум. Объектив широкий угол обзора. Так, давайте положим камеру, что-то, чтобы снимало. Либо линейный. Другого нету? Нету. Либо то, либо то. Так, широкий угол обзора без эффекта рыбьего глаза. Хорошо подходит для съемок пейзажа и живописных кадров. Это линейный. И широкий объект, будет рыбий глаз. Так, сделаем линейный. Так, что у нас тут? Задержка таймера. Я понял. Съемка фото без таймера. Это внизу сегмент. Наверх. Таймер 10 секунд. Других нет? Есть 3 секунды. 3 секунды, 10 секунд. Без таймера. Так, уходим. Фронтальная камера, вернее фронтальный дисплей. Фронтальный дисплей показывает меня вместе с камерой. Это понятно. Так, тут у нас 27% батарейки показывает, и сейчас символ фотоаппарата. Так, нам нужно переключиться на видео. Вот, переключился. Так, стандартное качество видео. Посмотрим, что предлагает еще. Режим видео стандартное качество. Съемка видео в 4К. Для некоторых комар объективов с замедленной съемкой применяется более низкое разрешение. Подходит для телефонов, не поддерживающих высокое разрешение. Так, наверх попробуем. Режим видео. Самое высокое качество. Съемка видео в формате 5,3К. Высочайшее качество. Для некоторых объективов с замедленной съемкой применяется более низкое качество. Так. Разрешение на 91% выше, чем 4К. Неплохо, почти в 2 раза выше, чем 4К. Можно получить стоп-кадры 16 мегапикселями. Так, среднее, понятно, стандартное. И базовое качество. Съемка видео в формате Full HD, 10×80, позволяет увеличить время работы от аккумулятора. Поставим на 4К. Посмотрим, что у нас тут есть. Так, дальше. Это у нас объектив широкий. Универсальный широкий угол обзора. Хорошо подходит для съемок. Так, это, был же у нас. Да. Разные есть. Так, давайте сверху начнем. HyperView 12 мм, широчайший угол обзора, хорошо подходит для съемки от первого лица с эффектом погружения. 16,34 мм широкий угол. Универсальный широкий, комары достали. Широкий угол обзора хорошо подходит для съемки повседневных кадров и селфи. Так, я пропустил один.
Широкий угол обзора хорошо подходит для съемки от первого лица. Да, было уже. Правильно. Так, это было селфи. Следующий. Линейный объектив для широкий угол обзора без эффекта рыбьего глаза. Хорошо подходит для съемки пейзажей и живописных кадров. Понятно. Ну и линейная блокировка горизонта. Вот фишка хорошая. Широкий угол обзора без эффекта рыбьего глаза сохраняет ровный горизонт даже при повороте GoPro во время записи. Выравнивание горизонта используется для материалов 5,3К при 60 кадров в секунду, при 4К 120 кадров в секунду, 2,7К 240 кадров в секунду и Full HD 10/80 тоже 240 кадров в секунду. Так, то есть можно вот камеру ворочать как угодно, и горизонт будет так, автоповорот даже есть, и горизонт будет самый ровненький. Так, нам автоповорот-то не нужен. Давайте уже выходите отсюда. Повернула, вот смотрите. Так, вернулся в это меню. Так, выходим из него. Что у нас тут еще по этому символу? Компоновка. Широкий экран. Съемка широкоформатного видео для полноэкранного воспроизведения. Так, а средняя? Вертикальная компоновка. Ну вот пиктограмма вертикальная, видите? Это широкоэкранная пиктограмма, вот такая. Так, фокус на камере, вот. Это вертикальная. Для любителей снимать вертикальные видео. Ну, женщины обычно это любят. Мужики тоже пошли такие. Такое ощущение, что у них монитор вот в таком виде. Так. Ну, в смысле вертикальный, а не горизонтальный. Я однажды спросил одну, которая снимает, почему телефон держится вертикальный. Она говорит, ну у него типа экран большой, самый компьютера, и нормальное видео видится. И я говорю, блин, а еще нормальнее будет видеться, если ты нормально будешь телефон держать. Так, и вот компоновка, как бы полный кадр. Съемка полнокадровых видео с возможностью перехода широкоэкранному, вертикальному и другим форматам с помощью приложения GoPro Quick. То есть можно вот эту функцию выбрать и с помощью приложения переходить либо вертикальный, либо широкоэкранный. Вот у меня журавли тут летят, кричат. Так, видите, да, рыбий глаз. Так, вот так будет рыбий глаз. Так, переключимся на широкоэкранный. Что еще у нас есть? Зум, я так понимаю. Замедленная съемка. Автоматически выбирает самое высокое разрешение видео для выбранной замедленной съемки. Интересно. Посмотрим. Замедленная 4К 30 кадров в секунду. Ну, разорались, блин, журавли. Летят на кормежку. Съемка материалов для воспроизведения с обычной скоростью также отлично подходит для съемки при слабом освещении. Это вот эта первая функция. Так, вторая. 4К при 60 кадров в секунду. Съемка материалов, которые можно воспроизводить с обычной скоростью или замедлением в 2 раза. Ну, понятное дело, что при 60 снять
кадрах, и можно выставить опцию потом при воспроизведении 30 кадров и смотреть, естественно, в 2 раза медленнее. 4 раза 120 кадров в секунду. Ну и 8 раз 240 кадров в секунду. Соответственно, 240 делим на 8, получаем 30 кадров в секунду. Так, поставим 60. Я всегда 60 снимаю. Так, ну что тут у нас еще есть по функциям? Пока переключишься, блин, ну, все убежит. Таймлапс. Таймлапс. Режим таймлапса, так, нижнее положение позволяет управлять скоростью и временем снимания сверхплавные и замедленные кадры во время движения. Так, следующее. Звездные следы. Да, тут, в принципе, производитель такого наделал интересных вещей разные. Можно классные фотки делать. Установив GoPro на неподвижный объект, направьте объектив в сторону неба и запечатлевайте красивые световые следы. Следующее. Светографика. Установите GoPro на неподвижный объект, возьмите фонарик и светящуюся палочку или другой источник света и экспериментируйте. Режим таймлапс. Следы фар. Установите GoPro на неподвижный объект, направьте объектив в сторону движущихся автомобилей и запечатлевайте эффектные следы фар. Ну вот как-то так. Так, что у нас? Ну и все, в принципе. Да, все хорошо. Просмотр. Этот у нас дисплей не работает. Так, я однажды нажал кнопку вот эту верхнюю и сделалась фотография, поэтому мы ее просто удалим, нажав на корзину, я так понимаю. Удалить? Да, удалить. Нет, материал CD-карты может быть содержать данные. Ну что, все? Давай уже выходи. Ну вот. Небольшой обзор произошел по этой камере. Даже вот на фронтальном дисплее показывает, какие режимы в данный момент включены, то есть и что означает. То есть зеленый символ, карточка вставлена, 16% батарея, видеорежим и стандартная установка для видеосъемки. Выключаем камеру. Непривычно сбоку кнопку, привык сверху, хотя привыкнем. Так, последний штрих. Камера имеет защитное стекло, которое можно снять, вместо него поставить другой объектив широкоугольный. Например, я в комплекте купил, ну, не в комплекте, а как аксессуар, модуль 2.0 версия, дает угол обзора до 177 градусов. Либо, когда камеру вставляете в защитный бокс, то как бы вот это защитное стекло будет менять, ну, мешать, и его нужно бы снять. Снимается, поворачиваем против часовой стрелки. Так, кнопку включения не нажать, главное чуть прижать к камере и против часовой стрелки. Вот. И снимается. Вот она. Одевается также просто, я так понимаю. Видите, у нее сбоку, справа, слева
есть такие, ну, как бы пазы, уши, будем так называть. На крышке, видите, вот эти проволочки есть, которые заходят сюда в пазы. Соответственно, чтобы поставить стекло назад, нужно, чтобы вот эти проволочки были сверху и снизу. Не вот так вот, не справа-слева, сверху снизу. Ложим на объектив, то есть проволочка здесь и здесь. Прижимаем и поворачиваем по часовой уже. Все. Проверяем, что никаких щелей нету. Все встало. Ничего не болтается. Ну вот как-то так. Ну что, господа, на этом будем закругляться. Видео по обзору небольшому GoPro 12 состоялось. Пробежался по настройкам, то есть все от начала до конца, с первым включением, с первым запуском приложения Quick, обновление и по настройкам камеры пробежался. Сам для себя я потом почитаю инструкцию, может быть даже на бумажке накидаю примерные режимы работы, которые мне могут понадобиться в процессе видеосъемок, чтобы не бегать по меню там и не искать, что мне нужно, а сразу уже буду знать, куда лазить. Например, там видеосъемка такого-то режима и подпункты, куда залезть, что включить. Там обычная съемка, либо замедленная съемка мне нужна будет. То есть я занимаюсь охотой, там стрельбой разной. И чтобы показать, как там летит, например, утка в замедленном видео, либо как летит пуля, выстрел происходит и так далее. То есть куда что нажать, чтобы быстренько включить нужную мне функцию и потом при монтаже сделать замедленную съемку. Либо поснимать там таймлапсы и еще что-нибудь такое интересное. Потому что сейчас хорошие ночи, уже, правда, прохладные, но звездные. И некоторые планеты как бы довольно яркие. Самолеты бывают летят там, и видны спутники. И можно делать неплохой таймлапс. Все, всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Жмем колокольчик, чтобы не пропустить другие обзоры по аксессуарам вот к этой камере GoPro 12. Потому что аксессуаров очень много. Еще раз просьба зайти в описание к видео, там будет ссылочка на первое видео, где все распаковывалось, показывалось, что у меня было куплено вот к этой камере. Ну, всем пока.